Скажу честно, новости про погоду на нашем канале – это очень большая редкость. Но те кадры, которыми сегодня весь день делятся москвичи и гости столицы, настолько впечатляющие, что не рассказать вам про так называемый ураган в Москве я лично просто не мог. На последних кадрах запечатлено, как на балкон москвички рухнуло огромное дерево. Его выдернуло из земли ветром. Его порывы сегодня достигали 25 метров в секунду. А вот это дерево, упав, поставило некий рекорд, повредив сразу 7 машин. Прямой репортаж с мест событий. Вот Ленинградский проспект. Та-та-ра-та. Японский городовой. Это же трындец. Вот сухостой ребята не убирают, а люди теперь в чем виноваты? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 машин. Но не только деревья калечили людей и расплющивали сегодня машины. Большой урон нанесла сорванная ветром с крыш обшивка. Обшивка угодила прямо в трамвай и ранила 2 пассажиров. А на этих кадрах запечатлено, в каком количестве ее срывало. Это же медные листы. Ой-ой, ой-ой. Ёкарный бабай. Да, это деньги, ребята. Это деньги летят. Огромные. Смотрите, как фонари там болтаются. Охренеть. За помощью к врачам обратилось несколько десятков человек. Известно об одном погибшем. Мужчину придавило деревом. Прохожие вызвали скорую, но он скончался до ее приезда. Но вообще стоит отметить, что многие сегодня приходили друг другу на помощь. На, вот, например, этих кадрах доставщик пиццы расчищает дорогу. Рубрика «Ответственный гражданин». Молодец, паренек. За это можешь в Мэш выложить. Я на Мэш не подписана, мне не нравится эта фабрика. А еще один мужчина сегодня застрял в биотуалете. Он зашел в кабинку, и ветер ее опрокинул дверью вниз. Выбраться ему смогли помочь только спасатели, которых он вызвал изнутри.